Здравствуйте, дамы и господа. Хотел рассказать про печку фирмы Торма Бозен-Топ. Просто когда ее купил, пытался почитать что-нибудь про нее. Конкретно ничего не было написано и рассказано. Вот ее поставил весной. Сейчас середина октября 2017 года. Пока никаких нареканий нету. Не то что нареканий, а очень даже нравится. Печка понравилась тем, что площадь где-то около 50 квадратных метров. Температуру по ночам сейчас 0-2. В общем-то 2-3 помещения прогревает до утра очень хорошо. Сейчас расскажу более подробно. В печке есть несколько регулировок. В частности 3. Самая основная регулировка – это заслонка. Основная. Сейчас вот она закрыта. Вторая заслонка сверху – это дожик верхний. Третья заслонка, сейчас ее не видно, попробую показать. Это вот там заслонка. Вот такая же, как сверху, только снизу. Это обдув стекла. Сейчас она тоже закрыта. Но у меня еще стоит шибер. Сейчас он открыт. Сейчас все заслонки у нас закрыты. Вот творится такое. Лежит полено здоровое и сырое. Как вы видите, даже при закрытых заслонках, там угли, при закрытых заслонках оно, в общем-то, практически тлеет. Это режим долгого горения. Сейчас вот кислород там прогорит, и я буду открывать заслонки. Самое главное еще, с печкой в комплекте идет вот такой ключ. Ключ на все случаи жизни для этой печки. Вот этой частью открывается топка. Сейчас я покажу. Топка внизу. Вот открываем. Вот эта топка. Ключ вставляется в топку. Таким образом поднимается. Я не буду открывать сейчас. Вот видите, кстати, как только открыл, и зольный ящик там вот. Зольный ящик выдвигается, вытряхивается. Дрова заказывал в середине сентября. Вот кислород пошел, сейчас прогорит, успокоится. Дрова, береза, все сырые, поэтому сушу вот таким образом. Поколол на мелкие, оставил крупные для долгого горения. Растапливал корой. И тут всякая тоже мелочь нарублена. Сама растопка. Когда приезжаю в выходные, в пятницу обычно, беру бумагу, газету, 2 разворота газеты, рву частями, комкую, бросаю в топку, бросаю кору, чуть-чуть, 2-3 вот таких вот там, и потолще, которая кора. Потом сверху бросаю тоненькие нарубленные деревяшечки, штуки 3-4, и сверху ставлю еще 2-3, то есть чуть потолще деревяшечки. Закрываю топку, открываю нижнюю камеру, через саму топку поджигаю, закрываю. Все заслонки открыты. Вот сейчас кислород прогорел. Будем открывать заслонки. И про розжиг. Заслонки все открыты. Поджигаю, закрываю. И буквально через 15 где-то минут все у меня пылает и горит. И можно бросать уже более крупные поленья. Так, заслонки открываем этим же специальным ключиком. В левую сторону открыли. Теперь открываем верхнюю заслонку. Открыли. Вот вы сейчас там увидите. Через эту заслонку топку, да? Пошел кислород. Так, открываем на всю
Вот так вот. Вот пошел кислород. И, слышите, наверное, пошла тяга, да? В паспорте на печку конкретно про трубы не написано. Написано про объем воздуха, который должен поступать. Видите, как пошло, да? Сейчас тяга прям с шумом. Слышите, да? У меня стоит метр голой трубы, стоит шибер, стоит поворот. Ну, решил через стену делать. На сэндвич. Метровый сэндвич на улицу выходит. Ну, все делал как бы по инструкциям и по ГОСТам старался делать, да? Дальше мы выйдем на улицу, я покажу вам, что у меня будет дальше. Так, ну вот, она разгорелась. То есть, это самый эффективный режим, режим прогрева. В таком состоянии температура в доме с нуля, когда я приезжаю, и до комфортной температуры где-то 25-26 градусов, помещение нагревается, ну, 2 комнаты, общей площадью где-то около 30 метров, там 35, нагревается за минут где-то, ну, 40-50 час. Вот в таком положении. Потом, когда достаточно уже углей там скопилось и печка горячая, закрываю верхнюю заслонку, ставлю здесь в положение единичку или двоечку, ну или 1,5, и бросаю уже покрупнее головяшки, вот такие вот. И в таком положении где-то еще через час, наверное, уже прогревается все конкретно. И можно переводить печку уже в длительное горение. В длительное горение переводится она легко. Здесь вот там написано, я не знаю, видно вам или нет, да, все регулировки. То есть нижняя в минимум, обдув стекла. Стекло грязное, вы не обращайте внимания. Когда стекло протирать не надо, я ни разу не протирал. Стекло, когда заслонка нижняя открыта, при большом пламени она выгорает сама. Вся зола на стекле выгорает и получается чистое стекло. Так, низ закрыли, верх закрыли. Видите, да? Закрыто. Теперь здесь вот смотрите, как мы потихонечку начинаем закрывать. Поворачиваем. Вот так вот оставили. Это где-то 1,5. Пламя сейчас стихло и рвется прям к стеклу, потому что верхняя закрыта заслонка. Дальше закроем совсем. Видите? Закрыто совсем. Сейчас кислород там прогорит, и печка перейдет в длительное горение. В таком положении, в длительном горении, где-то 2 вот таких вот полена, ну 2, может 3, когда набиваю внутрь, на угли ставлю, все закрываю, печка тлеет где-то около 4-4,5 часа. Опять зависит от сырости дров. Чтобы у меня как бы рекорд с 11 до 6 где-то утра, до 7, это я кидаю одно вот такое поленце сухое и 2 или 1 вот такие вот толстые, здоровые, с улицы прям сырые. В таком состоянии и закрываю потом шибер, перекрываю. Как видите, сейчас вот все равно там продолжается пламя. Сейчас покажу закрытием шибера. Вот закрыл шибер. Сейчас кислород будет поступать минимально. И вот в таком состоянии, когда закрыты все 3 заслонки и шибер наверху, мне хватает где-то с 11 до 6-7 утра. Печка горячая. Наружная температура по ощущениям около 100-150 градусов. Внизу вот такой вот где-то слой углей красных. Вот, то есть на всю ночь хватает. Вот видите, сейчас кислород полностью перекрыт. Практически она уже не тлеет. Ну там поленце сейчас уже просто разгорелось, поэтому оно еще продолжает чуть гореть. Но когда поленья еще сырые,
Они уже не горят, а просто начинают тлеть, прогреваться, тлеть, прогреваться, тлеть, прогреваться, тлеть. Также пробовал брикетами. Брикетами, конечно, гораздо удобнее и лучше. Вот, но так как мы заказали машину березы, и пока брикетами не пользовался. В общем, ждем, когда будут морозы, будем пользоваться брикетами. Дальше печка внутри. Сейчас открою. Про шибер расскажу, когда на улице буду показывать. Печка внутри обложена шамодом. Не знаю, видно вам или нет. Вся печка внутри обложена шамодным кирпичом. Это очень удобно. Шамод прогревается где-то минут за 20-30 и начинает отдавать тепло. Вверх чугун. Наверху супруга любит греть воду. Я, бывает, ставлю сюда свою чашку с чаем или с кофе, чтобы она долго не остывала. Она горячая, практически кипяток. Еще раз вверх чугун. Эта дверка спереди чугун. Нижняя дверка полностью чугун. И низ тоже чугун. С боков, сзади и все остальное это у нас шамот. Поэтому теплоотдача очень хорошая, очень долго остывает и держит температуру. Тем самым давая поленьям тлеть или гореть. Дальше пойдем теперь на улицу и покажу трубу.